Ольга Бернгольц, я говорю с тобой под свист снарядов. Я говорю с тобой под свист снарядов, угрюмым заревом озарена. Я говорю с тобой из Ленинграда, страна моя, печальная страна. Кронштадтский злой неукротимый ветер в лицо мое закинутое бьет. В бомбоубежищах уснули дети, ночная стража встала у ворот. Над Ленинградом смертная угроза, бессонны ночи, тяжек день любой. Но мы забыли, что такое слезы, что называлось грустью и тоской. Я говорю, нас, граждан Ленинграда, не поколеблет грохот канонад. И если завтра будут баррикады, мы не покинем наших баррикад. И женщины с бойцами встанут рядом, и дети нам патроны поднесут. И надо всеми нами зацветут старинные знамена Петрограда. Руками сжав обугленное сердце, такое обещание даю. Я горожанка, мать красноармейца, погибшего под стрельню в бою. Мы будем драться с беззаветной силой, мы одолеем бешеных зверей. Мы будем жить, клянусь тебе, Россия, от имени российских матерей.